Считаю, что нужен, ну, потому что, ну, от лета до новогодних каникул довольно продолжительный период времени, без которого, ну, там, праздники такие, понимаете, сами короткие. А на зимних есть возможность отдохнуть с семьей. Ну, хотя бы, ну, пусть дней 5. 5 дней? Да, вполне достаточно. Так уж получается. Да? Ну, нравится людям, и пусть отдыхают. А кто пьют же все? Ну, не знаю. Это если кто пьет, он и будет пить. А если кто не пьет, так и праздники, и не праздники. Обязательно. Почему? Отдохнуть, оторваться, слечься. С новыми силами сейчас приступать надо. Ну, как бы, да, нужны побольше отдохнуть, что-то. Ну, а зачем они нужны? Отдыхать? Да, ну, так можно всю жизнь проотдыхать, а толку-то от этого? Я думаю, наверное, нет. Но потом, пока раскачаешься, очень долго. Я так думаю. А вы тоже раскачиваетесь сейчас? Ну, я вообще дома сижу. Да, скорее всего, нет. Почему? Ну, все гуляют, пьют, работать некому. Уже потом неохота работать после таких выходных. Да мне без разницы, я по сменам работаю. Да я считаю, что не надо их так много. Народ пьет, много гуляет. Длинные, да. Длинные да, всем нужны. Не нужны. Должна Россия работать, коррупция процветает. Слишком длинные нет. Отдыхать-то лучше летом, весной, в мае лучше, блин. А куда ты зимой сейчас ездишь? Дома сидеть. А, вот именно. Водку пить, да это, все остальное. Ни в коем разе. Почему это? А потому что вот среди моих знакомых, у меня у мужа фирма. Он говорит, ну что это такое, говорит, 9 дней, ну мужик не работает. В России бы еще в России не работает. Что у нас богатая страна? До 3 числа, мне кажется, спокойно хватает. Ну, по-моему, не 7 хватит. Я уже устал отдыхать. Ну, мне кажется, люди уже сильно устали отдыхать. Да, уже все хотят работать. Я лично сама, вот надо работать. Ой, нет. Устают, даже молодежь устает. Устает отдыхать? Да, устают отдыхать. Как можно устать отдыхать? Ну, вот так вот, много делов, все закрыто, и они мучаются. Нам наоборот, вот в этот раз не хватило. Категорически нет. Категорически нет? Да. А почему-то? Да потому что работать надо, а не отдыхать.